Здравствуйте! Наконец-то я добрался до клавиатуры с магнитными свечами. Это рано или поздно должно было произойти, и в данном случае это Warmila Muse 65 с переключателями от TTC, как я уже сказал, магнитными. И хотел бы я по классике начать с доски, потому что в случае с Warmila это всегда очень и очень приятно. Несмотря на то, что это 60-ка, проводная, без встроенного аккумулятора, вес у нее 1 килограмм, и это чувствуется, очень хорошо чувствуется, и придает ей такой дороговизны. То есть держать ее в руках сейчас, вот взаимодействовать, это очень и очень приятно, но вопрос в том, что все-таки 60-ка, я понимаю, что кому-то это нравится, кому-то это необходимо, но кажется уж очень сильно ограниченным. Понятное дело, что есть клавиша FN, есть возможность использовать цифры вместо F-клавиши, но тем не менее уж слишком маленькое, слишком все сильно расположено друг к другу, и лично мне очень тяжело привыкнуть к тому, что вот здесь стрелки рядышком совсем вплотную та же клавиша Delete, очень близко находится Enter, но тем не менее, кому-то это нравится. То есть по качеству сборки все просто потрясающе. Дальше я хотел бы поговорить о том, насколько она шумная, дать вам ее послушать. Я прекрасно понимаю, что многие заходят посмотреть видео только ради этого, поэтому сейчас коротко о своих впечатлениях. Все же я привык к тому, что Warmila это очень такие тихие, благородно звучащие клавиатуры, у которых, нет вот такого эффекта. Я понимаю, что кому-то тоже такое нравится, но, как по мне, звук прям излишне расхлябанный и не особо это заходит. Короче говоря, послушайте сами на запись нормальную на микрофон, и дальше мы с вами продолжим. Пока что мне еще очень тяжело принять такой звук, то есть я для себя понимаю, что клавиатура может быть очень тихой, это будет звучать красиво, может быть красивый по-своему звук щелчков, да, это тоже может быть классно, а вот это вот, не знаю, я не могу относить это к недостаткам, но вы смотрите под себя, насколько вам это понравится. Колпачки здесь, естественно, из PBT пластика не просвечивают, но, тем не менее, то, как реализована подсветка, мне нравится, это дорого, красиво, и я не ожидал, что это будет настолько интересно. Если вы захотите добавить сюда в русскую раскладку через ту же гравировку, то будет нюанс, связанный с тем, что уже есть, помимо английской клавиатуры, еще и символы и иероглифы, это может менять, хотя в принципе правая сторона, она вся свободная, то есть можно будет это сделать без каких-то серьезных прям проблем, но также все-таки необходимо учитывать, потому что каждая клавиша уже будет перегружена 3 типами символов. По расцветке, тут кому что нравится, в принципе на футажах вы это видите, необычно, интересно. Можно, в принципе, и сказать, что это какой-то красивый, необычный дизайн. По самим магнитным переключателям имеют они силу срабатывания 35 грамм, полный ход 3,4 мм, то есть не очень такие прям длинноходные, но, тем не менее, можно к этому привыкнуть, вполне спокойно пользоваться. То есть меня больше триггерило то, что я не мог определиться с тем, насколько же хороший это звук, потому что мы говорим о клавиатуре за $200, то есть не 30, не 50, не 70, где, в принципе, уже есть всякие интересные решения, но вот это вот все очень и очень странно. Ну и кому-то будет недостатком отсутствия радиомодуля, встроенного аккумулятора. В общем-то, да, это просто проводная клавиатура. Все, с этим придется смириться. Убрать полностью кабели с вашего рабочего пространства, увы, не получится. Но и глобально она оставила у меня все же приятные впечатления. Вот умеют Warmila делать, так, чтобы оно ощущалось дорого, ощущалось приятно. И я понимаю,
это не мой звук, это не мой формат 60%. Те же магнитные свечи для меня также не совсем привычны. То есть ты уже привыкаешь к определенной отдаче, все, для тебя она своя, родная, привычная, правильная, конкретно для тебя. Ну вот, отталкивает она от моих предпочтений, но все равно я не могу сказать что-то вот прям плохо, потому что это интересно, это дорого, это классно. Поэтому советовать ее к рассмотрению я однозначно могу. Это не топ прям за свои деньги. Если вы ищете максимально какое-то вот сбалансированное решение, то есть совершенно другие бренды. Но если хочется чего-то уже прям качественного, что потом не пришлось самому разбирать там ту же звукоизоляцию, перебирать разные слои, чтобы все это стало лучше, то вот это подходящий вариант, потому что с шумкой здесь глобально поработали хорошо. По ссылке в описании вы сможете ее найти, и на этом у меня пока что все. Спасибо вам большое за просмотр, до скорых встреч.